Ежегодно перед людьми с ограниченными возможностями здоровья встает выбор – получить льготный пакет необходимых лекарств или денежную компенсацию. Казалось бы, личное дело каждого. Однако, как показывает практика, этот выбор имеет куда более глубокие последствия, чем кажется на первый взгляд. Это очень серьезный вопрос на сегодняшний день, который может привести к серьезнейшим последствиям для тех, кто не совсем понимает данной ситуации, поэтому убедительная просьба восстановить свой соцпакет, потому что для каждого человека мы не знаем, что будет завтра. Сегодня 30 лет, 40 лет, к сожалению большому, мы ежедневно находимся в сложной ситуации, каждый день где-то выявляется большое количество и онкологических заболеваний, и других. В Республике Ингушетия сложилась тревожная тенденция. До 95% людей с инвалидностью предпочитают отказаться от гарантированного государством льготного пакета лекарственных препаратов в пользу ежемесячной денежной выплаты в размере около 1000 рублей. Этот выбор, по мнению специалистов, несет в себе колоссальные риски для самого инвалида и создает серьезные проблемы для всей системы льготного лекарственного обеспечения, когда подавляющее большинство отказывается от пакета лекарств, бюджет, выделяемый на закупку этих препаратов, заметно сокращается. Если в республике, скажем так, к примеру, 50 тысяч инвалидов, и те деньги, которые на них на всех выделяют, и они сохранят свой соцпакет, то это довольно серьезная сумма денег, и любые лекарства, которые нужны и для больных с астмой бронхиальной, со всеми ревматологическими заболеваниями, сердечными, они смогут получить. Но если из 50 тысяч инвалидов 2 или 3 тысячи только сохранили свой соцпакет, то о каком лекарственном обеспечении в достаточном количестве вообще может идти речь? У людей с инвалидностью, как правило, есть хронические заболевания, которые требуют постоянного приема медикаментов. Но кроме этого есть риск любого другого заболевания – гриппа, пневмонии, обострения других недугов. И тогда стоимость лечения, даже одного курса антибиотиков, может в разы превысить эту ежемесячную 1000 рублей. Льготный пакет – это фактически страховка для вашего здоровья. Однако льготниками часто поднимается вопрос выдачи им аналогов лекарств. Вот что говорит по этому поводу квалифицированный специалист. Все препараты, которые мы выписываем и которые мы получаем по международному непатентованному наименованию. У каждого препарата есть свое наименование. Вот те препараты, которые от нас требуют. В аптеку к нам поступает дротаверин. Вот этот дротаверин является международным наименованием. Наше население привыкло к тому, что этот дротаверин идет по торговому наименованию НОШПА. Если вы приняли решение о денежной выплате, но изменили свое мнение, у вас есть возможность до 1 октября подать соответствующее заявление в отделении Социального фонда России и вернуться к льготному обеспечению. Предусмотрена также и возможность подачи заявления через госуслуги. В регистратурах поликлиник республики вам в этом помогут. Просьба ко всем, кто слушает, пожалуйста, восстановите соцпакет. Я понимаю, что идти в пенсионный фонд, в очереди стоять, там маяться, тратить свое время, это накладно, неудобно и так далее. Но в госуслугах можно в 2-3 клика нажать 2-3 кнопочки и восстановить соцпакет. У нас в каждой поликлинике в регистратуре будет специальный человек, который вам сможет буквально за минуту восстановить соцпакет. Льготный пакет – это не просто набор таблеток, а возможность в любой момент получить квалифицированную медицинскую помощь и необходимые препараты, стоимость которых может быть колоссальной. Это гарантия того, что в случае обострения или нового заболевания человек не останется без жизненно важной поддержки. Помните, ваше здоровье – это самое ценное, что у вас есть. Хадиджа Ивлоева, Султан Магушков, Магаз 24.